Здравствуйте, дорогие зрители! Сегодня покажем диагностику Volkswagen Passat B6 2.0 TDI методом опрессовки системы наддува. Первые симптомы у нас по Passat'ику были то, что сильно выл, свистел. Сейчас предварительно поснимали патрубки. Ясно. Отсоединили патрубки от турбины. Сейчас будем присоединять прибор для измерения. Сейчас будем проверять герметичную систему наддува с помощью прибора для проверки этой герметичности. Прибор раньше показывали. Сейчас подключим этот прибор, и будет видно уже при помощи измерений можно будет определить, есть ли утечки системы наддува двигателя. Подключаем воздух. Так, даем давление, да? Шипит где-то здесь. Дырка в патрубке, да? Или соединение. Снимаем патрубок. На ощупь пытается найти повреждения. Тут резиночка, скорее всего, надо поменять. Резинку, скорее подозрение, что резинка пропускает, да? У нас такие есть резинки? Да, должны быть. Может поменять сразу, попробовать обратно вставить. Давай резинку поменяем. Смотри, это не она. Так вот же дырка. Там шипится, конечно. Дырка есть? Ну. Вот, смотри. Ты пальцем, да? Нашел? Нашел? Ну, отключаю прям. А, вот. Ну. Не резинка, все-таки дырка, да? Дырка в патрубке. Но резинка все равно. Походу дырка. Вот из-за этой дырки, скорее всего, свистело и шипело. Там другая скобка перетирается, правильно? Нет, скоба нормальная. Соединяем патрубок. Ну что у нас? О, тут явно, да-да-да. Вот из-за этого повреждения, ну это походу как от времени повреждения, скорее всего. Да, да. От времени, от всего. Из-за этого повреждения свистело и гудело. Ну вот, в принципе, опрессовка помогла. Она именно по звуку исходящего воздуха смогли определить, что именно там выходит. И тут уже сняли, увидели. Подписывайтесь на канал и смотрите продолжение наших ремонтов.